Сегодня у нас будет проповедь с посланием Ефесянам, 4 глава. Ефесянам, 4 глава. С 11 по 16 стихи. Это у нас какой месяц? Месяц Совета. Я проповедую сегодня на теме «Возрастая в Христа Иисуса». Возрастая во Христа Иисуса. С 11 по 16 стихи. И Он, Бог, поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями, совершению святых на дело служения для созидания тела Христова, доколе все придем единства веры и познания Сына Божия, мужа совершенного, меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщения, но истинною любовью все возвращали в того, который есть глава Христос, из которого все тело, заставляемое и совокупляемое посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии свою меру каждого члена получает превращение для созидания самого себя в любви. 11 стих говорит нам, что Бог поставил в церкви одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. 5 даров служения называется. 5 даров служения. Это список, есть список должностей в теле Христова, который Бог дает. Руководство церкви, руководящие должности или положение, лучше положение в теле Христова. Бог поставил первыми в теле Христа апостолами. Апостолы, как апостолы были в деянии апостолов во времена Иисуса, так Бог сейчас еще, Он говорит, Он поставил, сейчас Бог ставит апостолов в церкви. А потом ставит вторыми пророками. Пророки Бог ставит в церкви. А потом Он ставит евангелистами в церкви. А потом Он ставит пасторами в церкви. Пастырей, или кто там, пастырей в церкви. А затем Он ставит еще учителей в церкви. 5 даров Духа Святого. И Бог говорит нам, с какой целью. И, конечно, мы знаем, что каждый из нас имеет какое-то призвание. И кроме этих даров, которые есть, это всего лишь руководящие дары. Руководящие, руководство. Это дары для руководства церкви. Но кроме этого списка, есть еще другой список. К Римлянам, 12 глава, с 5 стиха по 12 стихи, там есть еще список 7 других даров, которые Господь дает уже всем верующим. Это дар учителя, дар увещевателя, дар провозгласителя, дар служителя, раздавателя, увещевателя, как? Административное управление, так еще. Когда 7 даров, то есть те из вас, которые закончили Иисус Навин или силу Божию, я учил в прошлом году. В этом году я еще не совершенно отделение. Надо как-то договориться, чтобы я пришел учить эту тему. Или какую-то другую. Ну, я убил у вас только один, надо еще 2. Ага. Короче, Бог дает дары всем нам. У каждого из нас есть дары для тела. Видите, Бог часто называет церковь Иисуса Христа верующие как тело,
как члены тела. Так что, если церковь это тело, любая поместная церковь это тело, а также церковь, семейная церковь, вселенная церковь, это тоже одно тело называется. Так что любой церкви и вообще по всему миру Бог собирает людей, приводит людей в церковь и дает каждого члена, дает каждому члену свою роль, которую он должен играть, свое служение, которое он должен исполнять. Дает каждому человеку место, которое он должен занять, чтобы он мог назидать других членов этого тела. Допустим, если моя рука правая не работает, то это будет чувствовать все остальные члены тела. Я буду это чувствовать в целостности. Даже если один маленький член себя плохо чувствует, даже если это зуб болит, один зуб, маленький зуб, эта боль пройдет по всему телу. Не только зуб чувствует боль. Я чувствую боль по всей телу, потому что тело есть тело. Церковь это тело. Дай Бог, чтобы мы это поняли побыстрее. Церковь это тело. Церковь это тело Христа. Иисус есть глава церкви. И мы есть его тело. Иисус голова. И мы есть тело. Иисус, поэтому наш лидер. Мы получаем все инструкции от него. Мы получаем все наставления от него. Мы зависимы от него. Потому что голова принимает все большое решение. Она принимает большую ответственность на себе. Мы есть частью тела Христа. Поэтому, братья и сестры, посмотрите на меня. Вы есть члены этого поместного тела Христа. И это Бог вас поставил здесь. Вы важны. Точно таким же образом, как маленький зубчик. Важно для тела, настолько важно, что если что-то происходит с ним, все тело чувствует, настолько вы важны. И если что-то с вами происходит, Бог это чувствует. Иисус, как голова, это чувствует. И каждый из нас это чувствует. Вот почему любовь есть наш фундамент. Вот почему любовь есть единственный закон, который у нас есть в этом царстве. Закон любви. Мы любим друг друга, как родник. Мы любим друг друга, как будто мы любим себя вот так. Мы любим друг друга, как мы любим Бога. Потому что если мы не любим человека, который мы видим, как мы можем любить Бога, которого мы не видим. Так что любовь к другому доказывает, насколько мы любим Бога. Так что мы важны. Не думайте, что вы такие так далеко от пастора, или вы такие оторванные член церкви, что никто вас не замечает, никто вас не знает. Оно не должно так быть. И чтобы одна не была так, поэтому у нас это система 12. Чтобы кровь от головы могло течь каждый член церкви. Чтобы мы могли быть взаимно укрепляемые, чтобы мы могли быть взаимосвязаны, чтобы ни один член не страдал. Но это не все цель, почему Бог нас поставил. Не просто, чтобы мы были благословены для друг друга. Бог хочет, чтобы каждый член поместной церкви, или вообще церкви Иисуса Христа, кто спасен, чтобы каждый человек стал одно целое с головой. Иисус есть голова, мы есть тело. Как вам живется, если бы жили без вашей головы? Плохо. Нет жизни вообще, да я вам скажу, без головы. Так что, если Иисус Христос есть наша голова, мы должны всегда быть в связи с Ним. Мы всегда должны быть крепкое, тесное общение с Ним. Но это еще не все. Мы должны понять, что мы тело Его, тело Христа. Окей. Если человек, допустим, Андрей, если мы увидим эту руку его, это чья рука? Рука Андрея. Чья это рука? А чья это рука? Рука пастора Сандея. Это рука Андрея. Если мы отрубим чуть-чуть, не надо, конечно, так хорошо. Это все равно чья эта рука будет? Рука Андрея. Так и бывает часто с нами.
Este ni atrubim, no tolka shushut visit tolka bude shushut yele visit. Na koje adno. Это тоже его рука. Так точно бывает со всеми нами, братья и сестры. Это, к сожалению, это есть история церкви. Мы во Христе Иисусе, мы приняли Его. Он вошел в наше сердце. Он живет внутри нас. Но мы так и не открыли Его себе. Мы так и не открыли себе, что я есть тело Иисуса Христа. Я Его представитель. Я Его рука. Я Его нога. Я Его язык. Я Его рот. Я Его глаза, чтобы видеть проблемы людей. Я Его рука, чтобы прикасаться к нуждающимся, чтобы ободрять, чтобы обнять, чтобы любить кого-то. Я Его сердце, чтобы прикоснуться и почувствовать боль другого человека. Если Иисус есть голова, я есть тело, мое отношение к жизни, мои поступки, мои взгляды должны быть соответственны с Его взглядами. Мои поступки должны все быть измерены с Его взглядами. Поступил бы Иисус так или нет? Я уже не имею права жить для себя, потому что я одно составляющее с телом Иисуса Христа. Я есть член этого тела. Мои все действия, мои все отношения, они должны соответствовать с отношением к Христу. Я должен пропускать через Иисуса. Может ли Иисус так делать? Если Он не может делать, я так не могу делать. То есть, потому что я есть Его тело. Я уже не живу для себя, я живу для Него. Галатам 2 глава 19-20 стих. Об этом и говорится. Что я уже не живу, уже не я живу. Я уже умер. Я был мертвым греха. Пока Иисус не пришел, Он воскрес меня. И жизнь, которой я теперь живу, уже не ради себя. Я жил для себя раньше в миру. Я жил и делал все то, что я хотел. Но теперь я уже воскрес. Иисус воскрес Иисусом. И я живу уже теперь своей жизнью для Иисуса. Так что мы, братья и сестры, должны принести себе под отчетом. Мы должны дать себе отчет, как мы живем, ради кого мы живем, какие цели и какие мышления, какие наши приоритеты, какие наши поступки, за кем мы идем, кого эти все наши поступки представляют. Представляет ли Иисус наша жизнь? Наша жизнь, она отражает ли жизнь Иисуса? Мы призваны для того. Именно поэтому Бог и поставил дары, эти 5 даров служения в церкви. Пастор, учитель, евангелист, пророк, епископ. Чтобы они могли помочь верующим состояться настолько, чтобы они превратились в образ Христа. Это моя функция. Помочь вам состояться во Христе Иисусе. Быть похожим на Него. Как по характерам. Вот почему мы не блудим, вот почему мы не изменяем, вот почему мы не курим, вот почему мы не бьем людей, не деремся, не колемся, потому что мы отражаем Иисуса. Мы уже не живем для себя, мы это делали раньше, мы жили для себя раньше. Теперь мы умнее, чем этого. Мы уже не способны даже на это, потому что Христос уже живет в нас. И мы дали Ему слово. Мы вышли сюда. Мы отдали свою жизнь Ему. Что Иисус, ты теперь Господин моей жизни. Ты теперь живи свою жизнь через меня. Это то, что мы говорим и другими словами. Иисус, я уже не живу. Ты живи свою жизнь через меня. Я буду представлять свой интерес. Я буду поступать, как ты хотел, чтобы я поступал. Алло. Поймите, наша жизнь должна быть отражением жизни Иисуса. Вот почему мы добры, не потому что мы глупые. Вот почему мы любим людей, не потому что мы слабые. Вот почему мы улыбаемся все, мы любим, мы обнимаемся, мы не делаем некоторые вещи, не потому что мы не можем. Грешить все могут. Это элементарно. Животные тоже могут. Животные грешат, это не подвиг. Но жить и быть образцом Иисуса, вот подвиг.
Поэтому, когда мы читаем, спасибо, это место Писания еще раз, Ефесянам, 4 глава, теперь вы должны понять роль. Почему вы здесь сидите, друзья? Вы сидите здесь сейчас с одной целью, чтобы пастор и апостол этой церкви мог учитель этой церкви, мог учить вас и сделать, и формировать вас в образ Христа, в наилучшего представителя, быть наибольше похожего на Иисуса. Вот наша цель. Вот почему мы приходим на служение. Алло, служение не просто устраиваем, чтобы люди были благословлены. Нет. Не только для того, чтобы мы были исцелены от болезни, не только для того, чтобы мы больше не кололись. Это слишком мелко и элементарно, чтобы мы больше не пили, чтобы мы больше не дрались и не ругались матом. Нет, это ерунда, это слишком маленько, это ошибка называется. Это первый всего лишь шаг, первый уровень. Но настоящий, настоящий, grand событие, grand occasion. Настоящее дело в том, чтобы представить, явить Иисуса. Так что, когда мы приходим к Богу сначала, Господь очищает нас, помогает нам усовершенствоваться, то есть Он прощает нам наши грехи, так? А потом Он разрешает наши проблемы, чтобы эти проблемы, эти грехи и так далее не мешали нам отражать Иисуса. Но это не конечный итог, это не конечная цель. Алло, поймите, напишите, церковь не для того, чтобы получить благословение. Получить благословение – это всего лишь побочное явление. Или как это лучше, более корректно. Можно так сказать? Побочное явление. Это попутное. Попутно идет. Это само собой, это то, что прилагается. Это прилагается к основной цели. То есть мы получаем благословение, мы получаем ощущение, но это не цель, почему Бог говорит, ходи в церковь в воскресенье, ходи в церковь в четверг, ходи в церковь на домашней группе. Цель, почему мы ходим в церковь, быть похожи на Иисуса, потому что мы стали Его телом. Отражать и представить Его интерес, потому что мы стали Его телом. Передать Его мысли людям. Передать и дать людям и мир увидеть и ощущать Его любовь, потому что Он любит их. Принести Его чудеса нуждающимся, потому что Он способен помочь всем, и не все знают, но чтобы мы были представителями и принесли эти чудеса к ним. Принести Его характер людям, чтобы мы могли знать, что можно жить порядочно в этом мире, и что не обязательно быть развратником, чтобы жить успешно. Многие люди говорят на Украине сегодня, нельзя жить честно. Нельзя, невозможно жить честно. Примитивно. Мощно. Поэтому Христос в нас, чтобы показать им, что можно. Некоторые думают, что вообще на Украине нельзя жить, надо в Израиль уехать. Или в Америку. За границу куда-нибудь. Нет, мы живем здесь и больше счастливы, чем миллионеры в Америке. Что это? Мы во Христе Иисусе. Радость Иисуса, это стало нашей радостью. Его смысл жизни, Его мир, Его покой, Его гармония. Все, что Иисус дает, это стало нашим достоянием. Почему? Мы живем с Ним. Поэтому Его рукою, нашей рукою, Он может прикоснуться к кому-то. Нашим голосом Он может проговорить кому-то. Нашим ногам Он может идти кому-то, у кого есть проблема, кто нуждается. Вот почему мы ходим по домам, вот почему мы ищем соседей, ищем друзей и говорим им: алло, слушайте, если вы попадете ко мне, вы попадете к Иисусу, потому что Он во мне. Вы понимаете, в чем смысл? Поэтому хорошо, что Бог благословляет нас, но часто мы с вами думаем ошибочно, что я иду в церковь, получу благословение. Но Бог исцелит меня сегодня. Наш менталитет только так, чтобы Бог благословляет. А в нашей церкви такие чудеса и так далее.
Но это первый порах. Но надо идти дальше чудеса. Надо идти дальше благословение. Кого? Чем? Куда? Чтобы быть образом и отражением Христа. Вот почему эти системы 12. Каждый из нас, послушайте сюда, были приведены сюда в церковь, чтобы тут Иисус сам мог прикоснуться к нам, чтобы потом мы могли прикоснуться рукою Иисуса к людям там, где они живут. Они же сюда не ходят. Но поэтому Бог привел нас сюда, чтобы Он показал нам пример на наших примерах, чтобы в нас показать пример, как Он может менять жизнь людей. И затем, чтобы мы потом пошли туда, куда мы живем, там, где мы живем, и туда, где мы работаем, чтобы мы могли быть явлением и отражением Иисуса там для всех. Вот почему каждый из нас желательно иметь свои 12. То есть, быть как Иисус. Что Иисус делал здесь на земле? Он имел своих учеников 12. Учили. Этим самым ты являешься отражением Иисуса. И уподобляешься Иисусу. Это самое доказательство, самое большое доказательство, что ты ученик сам Иисуса. Что жизнь Иисуса распространяется через тебя. И что ты не просто закрыл Иисуса на замок внутри себя, и штор еще закрыл, еще штор это самое, задвинул. Чтобы никто не видел, что Иисус в тебе. Или ты иногда говоришь, только как будто ты бросаешь лотерею. То хочешь идти. Нет, Иисус не бросал лотерею, Иисус формировал людей. Поэтому Он имеет 12 учеников. Но почему я проповедую об этом сегодня? Кто из вас знает, какой месяц мы находимся? Месяц Совета. Потому что это месяц Совета. Кто из вас знает, кто такой чудный советник? Иисус. Иисус есть чудный советник. Мы у Него советуемся. Мы учимся у Него. Мы хотим познавать Его. Познавая Иисуса, и тем больше Иисус будет познан нами, тем больше мы сможем представить Его. Тем больше мы сможем отражать Его людям. Тем больше мы сможем знать, как не представить интерес Иисуса. Если Он будет познан мною. Вот почему мы читаем Библию, потому что самый лучший источник совета – это Библия. Итак, Библия говорит, Бог поставил вас как дар Божий в церкви, не просто, чтобы прийти получить благословение, а чтобы приходить сюда, познать еще больше о Боге, познать еще больше о Христе, голова, о нашей голове. Ага, я еще сегодня кое-что узнал об Иисусе, и теперь применяю это к себе, как теперь мне быть маленьким Иисусом там, куда я иду. Как теперь мне представить этого Иисуса, кого я познал еще ближе, там, где я живу, с моим ученикам или тем, которые я рассказываю. То есть как мне представлять то, кого, чьи интересы я представляю, или ради кого я живу. Поэтому мы приходим в церковь, познавать Иисуса еще ближе, познавать еще побольше, разбираться в нем еще больше, чтобы его личность, его характер, его отражение могла больше напечататься в наши сердца. Не просто прийти в церковь, получить благословение. И я вам скажу одно. Когда люди настроены на то, чтобы просто ходить в церковь на благословение, вы знаете, что происходит? Они приходят, они действительно получают благословение, потому что Иисус здесь. Иисус благословляет, но Он больше всего заинтересован, чтобы люди увидели Его. Чтобы люди познали Его. И чтобы люди Его понесли дальше. Но когда мы только настроены на то айсберг, на ту верхушку, что благословение есть там, интересно. Вы знаете, что происходит? Мы уходим отсюда и забываем то, что мы получили. Не забываем, что было. Поэтому нам хорошо здесь, а нам плохо будет дома. Или плохо будет на работе, или плохо будет. Потому что мы настроены на то, чтобы просто прийти, получить благословение, хорошо стало и все. Но если мы настроены на то, чтобы подражать Иисуса, чтобы знать, что я могу еще
pas nat wisuse ili abisuse shobi bit kak on. Shem yamagu isho padrajat isusa. Shem ne mo isho ne isho no upadobi sa isusu. Stop ne isho panistik swoim padapeshnem. Swoim sosedam. Raskazat abisuse. Тогда мы получаем не только благословение, но мы его личность, его характер, его чудеса, его, все идет с нами. Вы понимаете, о чем речь? Аминь. Я пишу книгу об этом как раз сейчас. Иисуса, которого ты не познал, скоро выйдет, может быть, через месяц. Иисуса, которого ты не познал. Многие из нас не знаем его как-то в том, что я есть Иисус. Как это понять? Он во мне живет. Поэтому я не могу грешить. Я люблю людей, но я не могу делать то, что Иисус не может делать. Тогда вы будете ходить с превосходством. Вы будете ходить по городу Киеву, не как Сандей, черный шоколад, люди будут тебя называть шоколадом и так далее. Нет. Люди называют шоколадом, говорят, здравствуйте. Они называют шоколадом, смеются, они говорят, видите, всем нравится шоколад. Вам стало весело. Я даю кому-то радость, значит. Не думай о себе на том, что я есть Сандей. Представитель Иисуса здесь. Поэтому в шоп дела. Я начинаю подражать Иисуса. Хорошо. Здравствуйте. Я могу вам помочь? Давайте посмотрим Слово Божие. Давайте помолимся. Я здесь. И сзади головой, конечно, вы не ходите и говорите, я Иисус, я Иисус. Павлову пошлют. Я имею в виду... Сзади головы. Сзади головы ты знаешь, что Иисус, Он говорит, я не покину вас, я не оставлю вас, Он здесь. Это я Его рука, Он моя голова. Это Он будет говорить через моим голосом. Поэтому Он говорит, что когда вы стоите перед сложной ситуацией, не смущайтесь, не думайте, что вам сказать. Я буду говорить через вас. Он во мне, Он со мной. Это они не видят, но я Его вижу. Я Его тело, я Его представитель. Посмотрите на себя и скажите, я есть рука Иисуса, сердце Иисуса. Я Его представитель. Я Его ношу повсюду. Он во мне. Я Его представитель. Я представляю Его интерес. Я подражаю Его. То, что Он делал, я повторяю. Я поэтому набираю учеников. Поэтому я набираю учеников. Как мой Господин. Каков и Он, такой я. Аминь. Поэтому посмотрите, пожалуйста, что говорит об этом здесь 12 стиха. Ефесянам 12 стиха. Там в 11 стихе написано, что Он поставил такие апостолов, пастырей и так далее. Ради чего? Какая цель церковь? Какая цель проповедники и служители церкви? 12 стих. Совершению святых. Совершению. Первая задача, почему мы приходим в церковь. Пастыря, проповедники должны помочь нам совершенствоваться. Усовершенствоваться. Скажите, это возможно усовершенствоваться как верующий? Очень часто, когда мы думаем об этом, мы начинаем думать, значит, не надо себя теперь сломать, не надо теперь себя обрезать, не надо теперь себе, я не знаю, что еще делать. Раз люди начинают контролировать себя, нельзя того, нельзя то, нельзя то. Не так, но это будет как закон. Это будет тяжело. Просто сказать, Господь Иисус, Ты совершенный. Ты живешь во мне. Яви себя, свое совершенство через меня. Живи через меня. Живи во мне. Свое совершенство яви.
On va mener, il veut chose souhaiter. Il veut pas voler, il est moins type de divas. Il y a vlat svojo kachestwa, svojo sovršenstva, šerestwa i služit ljudям. Не надо, чтобы вы боролись, но позвольте Иисусу, который уже в вас, Его качество, совершенство, которое уже в вас, проявиться через вас другим людям. Вы понимаете, как это сейчас работает? Это первая задача к совершению святых. Так что мы с вами усовершенствуемся, когда мы ходим в церковь, а также как представители Иисуса, как тело Иисуса, помогаем усовершенствоваться другим. Открываем им Слово, помогаем им читать Библию, учим их, как им уподобиться Христу. То есть, очень часто, когда люди говорят о том, чтобы уподобиться Иисуса, они часто думают только о чудесах Иисуса. Потому что те дела, которые я делал, вы будете тоже делать. И это включительно. Но это не самое главное, то, что Иисус делал. Самое главное, то, что Иисус делал, Он явил Бога. Вот наше главное, то, что мы должны делать. Явить Иисуса. Чтобы люди видели Иисуса в вас. Вот. А и чудеса, это уже дела Иисуса. Но до Его дела, у Него был характер Его. Поэтому самая главная наша задача, я хочу подобиться Иисусу, чтобы мой характер соответствовал Его характеру. А потом буду тогда успешно делать Его дела. Поэтому это начинается в том, что начинается с того, что усовершенствовать святых. Для дела усовершенствования святых на дела служения. Второе, что мы делаем, второе наше задание, кроме того, что мы работаем, приходим в церковь, чтобы усовершенствоваться. Второе, за что мы приходим в церковь, чтобы делать дела служения, чтобы найти служение. И чтобы делать служение. Делать дела служения. Вы помните, как Иисус это сказал? Отец мой, до не делает, и я делаю. Отец мой, до не работает, и я работаю. Всякий верующий, тот также является член этого тела. Представляете, что моя рука не работает? Вот все мое тело работает, а рука висит вот так. Что? Результаты инсульта. Разве она нам приносит пользу? Нет, это дефицит, это, это не только дефект, а это груз мне, это бремя мне, это бремя дополнительное. Это абуза или как это? Да, это абуза какой-то. Висит и не работает, не приносит пользу, ничего. Только и висит, мешает мне. Вот мы есть, Иисус есть голова, мы есть Его тело. Поэтому второй приоритет, который Иисус заправляет в Его тело, который Он может видеть во всех Его членах, это в том, чтобы Его тело работало, чтобы Его тело было идееспособно, чтобы Его тело действовало, именно дело служения. Поэтому мы говорим постоянно, какое у вас служение, когда вы приходите в церковь. Каждый должен иметь свое служение. Видите, более 40 служений, это все они висят здесь. Что такое служение? Это то, каким путем Иисус проявляется через меня. Кто-то служит Богу финансово, это мое служение, это финансовое служение. Финансировать Евангелие. Вы думаете, что это же он же ничего не делает. Никто вам сказал, я работаю своим умом, своим телом, и деньги, которые я получал взамен за мой труд, я служу Господу. Это есть служение. Или служение молитвенное, или служение беспризорное, или служение проставления, или служение музыканта, или служение оператора, танцевальное, я вижу, супружеское наслужение, женское служение, огонь благовестника, все, есть много чего. То есть, на дело служения, цель Иисуса, чтобы Его рука работала, чтобы Его нога ходила, чтобы Его голос звучал, чтобы Его нос дышал, чтобы Его ухо слышало, и чтобы все действовало. Аллилуйя. Поэтому, если вы ходите в церковь, вы еще не нашли свое служение, постарайтесь, попросите у своего лидера, попросите у своих 12, чем я могу служить.
Но хотя бы иметь свои 12. Это тоже служение. Это так, что вы живете жизнью Иисуса этим самым. Разве это не класс? То есть, первое, мы усовершенствуемся, ходим в церковь. То есть, мы уподобляемся Иисуса. Второе, мы ходим в церковь, чтобы найти себе в служении. Чтобы состояться, чтобы и найти дело служения. Чтобы поставить себе в дело служения. Чтобы найти служение. И чтобы служить. И чтобы служить Иисус через меня. На дело служения. Третий, на что Иисус, это там же 12 стих, для созидания тела Христова. Третья задача, почему мы ходим в церковь? Чтобы созидалось тело Христа. Чтобы тело Христа созидалось, чтобы строилось тело Христа. Потому что тело это организм. Чтобы это тело строилось, я не могу говорить, я хочу, чтобы тело строилось, когда нос там висит, ухо здесь гуляет, нога где-то там гуляет. Нет, Бог есть Бог созидания. Потому что если не будет структуры, если не будет организации, если не будет... Очень много людей так выступают против организации или церкви. Даже есть некоторые, которые уже дошло до такого, что уже начали говорить, что церковь вообще не надо никакую церковь ходить. Организация, это структура. Вот Иисус живет в нас и все. Вот, как люди, которые у нас народ, так и дошло до этого тоже. Православные же. Люди говорят, мы все православные, мы ходим. И они говорят, Иисус, мы в душе верим. Церковь, зачем церковь? Вот оттуда можно вообще дойти до Бог знает куда. Поэтому на заседание тела Христова Бог хочет, чтобы его тело созидалось. И поэтому эти дары служения должны учить других даров служения. Должны заседать. Поэтому мы учим других людей. Поэтому мы передаем личность Иисуса друг другу. Поэтому мы передаем характер Иисуса друг другу. Поэтому мы заседаем тело Христа. Поэтому мы укрепляем церковь. Поэтому мы заканчиваем эти школы. Поэтому мы учим друг друга. Поэтому мы делаем дела Божьи, чтобы заседалось тело Христа. Вот сейчас, допустим, мы закончили школу месяц назад, или март месяце. Семья величия называется. Школа величия. То есть неделю семинар у нас был такой. В конце этого месяца, я еще напомню вам, между прочим, будут экзамены. Так что если вы еще не взяли, хотя бы до конца месяца, или может быть можно продлить чуть-чуть для вас, вы прослушайте кассеты. Это созидает нас. Поэтому мы слушаем проповеди. Поэтому мы читаем книги. Поэтому мы изучаем Слово Божие, чтобы заседалось тело. Бог заинтересован в церковь. Это Бог создал церковь. Мы ничего не можем поделать об этом. Не просто тело Христа, как семейная церковь. Нет, Бог создал поместную церковь. Это Он создал. Поэтому мы должны заинтересованы принести свои лучшие способности в церковь, чтобы заседалась церковь. Поэтому мы приносим пожертвования, чтобы наша церковь стала лучше. Поэтому мы приносим наши десятины в церковь, чтобы заседала церковь. Чтобы мы могли евангелизировать, чтобы мы могли транслироваться по телевизору, чтобы мы могли заседаться как церковь, и иметь лучшее здание, делать все по-лучшему, чтобы церковь не была стыдна перед миром. Бог заинтересован в заседании церкви. Поэтому мы приходим сюда, чтобы научиться и чтобы знать, как не заседать тело Христа. Через мой дар, через мои пожертвования, через мои действия, через мои отношения, через мои молитвы. Масса способов. Это все, что мы учим в церкви. Аминь. То есть еще для 13 стих. Эти все дары служения, церковь, были поставлены в церкви, апостол, евангелист, пророк, пастор, учитель. Все эти были поставлены не просто, чтобы построить большую церковь. Вот я пастор, 10 тысяч человек. Посмотрите на меня и уважайте, и преклоняйтесь. Это так грязно. Иисус бы так делал. Ему не до этого. Абсолютно не до этого.
Наша цель снарядить для народа Божьего. Принести познание, откровение, принести к ним личность, познание Христа, чтобы они были лучшие отражения Иисуса. Вот почему, когда мы видим, что верующий, а он не платит зарплаты своим работникам. Верующий, а он крадет, вор. Верующий, а он долг берет и не возвращает. Верующий, а он аборт делает. Или верующий, а он, что еще люди делают? Пьет, напивается, колется, я верующий, уголовник, верующий, пока. Это не отражает Иисуса. Вот почему верующие должны быть самыми лучшими везде. На работе. Некоторые люди ходят на работу и говорят, наш босс, наш верующий. Потому что он верующий, мы можем делать что-то, поймет. Верующий, он же брат. Верующий не обижается на друг друга. Поэтому, директор, знаешь, брат, мне сегодня надо мощную группу. А потом вторник, поэтому мне надо уйти с работы в 12 часов. А потом вторник, опять, ты знаешь, мне сегодня надо уйти пораньше. 3 часа уйти. Куда? На посещение. Брат поймет. Каждый день. Алло, ты не верующий? Убрись отсюда! Уберись отсюда! Ты никакой не верующий, ты позор! Поэтому, как верующий, прежде всего мы задаем себе вопрос, что делал бы Иисус? Что Иисус бы делал? Иисус говорит, если вы работаете у кого-то, верующий, не верующий, даже если он суровый, неважно, делайте ваши работы как для... Да? Для созидания. Поэтому мы ходим в церковь, чтобы быть лучше отражение Иисуса. Мы не можем себе позволить то, что мы делаем, потому что мы не мир. Иисус живет в нас. Мы закрыты в Иисусе. Мы идем на небо. Наша голова на небе, мы хотим присоединиться к Нему в конце концов. Стих. Доколе все придем. Видите, эти люди все церковные собрания, все служители в церкви, все должны заниматься над верующим, над каждым человеком. Какой цели? 13 стих. Пока мы все не придем, или доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия. Бог ждет. Пока это не произойдет, Иисус Христос не придет обратно. Это пик церкви. Бог ждет, чтобы церковь доросла до такого времени, когда мы все придем в полный возраст Христа. Мы придем в единство веры. Наша вера и вера Иисуса будут близки. Вот почему мы говорим о том, что это есть третий день. Время церкви. Это есть поколение церкви. Когда люди верующие станут настолько разумными, когда они придут в полноту веры, когда они вырастут совершенного мужа, познание Господа, потому что Бог это ждет. Он говорит, я буду посылать этих людей, чтобы они подготовили мою церковь. Доколе они не придут в полный возраст Христа. Полный возраст Христа, познание Божие, Христа Иисуса. Чтобы мы пришли в полное познание. Что это значит? Это значит, мы больше уже не будем младенцами. Это значит, что мы начнем ходить, как Иисус ходил. Мы начнем поступать, как Иисус поступал. Мы начнем ходить в эти чудеса и знамения точно так же, как Иисус. Мы начнем говорить о Боге точно так же, как Бог знал Иисуса. Как апостолы. Когда апостолы пришли в другой город, люди говорили, мы этих людей не знаем. Вообще-то они какие-то неграмотные. Но одни мы можем сказать. Это Деяния апостолов 4:13. Они говорят, вот эти точно были с Иисусом. Они похожи на Иисуса. Алло, это есть это время, о котором мы говорим. Бог ждет.
то время, чтобы она пришла поскорее. Когда церковь, и каждый верующий в церкви станет похожим на Иисуса. Кто бы хотел быть похожим на Иисуса? Вот почему мы читаем Библию. Смысл совета. Что это обозначает? Мы ищем, копаемся в Иисуса. Как я могу больше отражать Его? Как я могу быть больше похожим на Него? Как я могу быть больше представить Его интересы? Как я могу быть больше быть одно целое с Иисусом? Это наша мечта, друзья. Ради чего мы живем? Быть как Иисус, как Он. Чтобы такой, как Он был здесь на земле, таковы и были мы. Аллилуйя. Чтобы когда мы проснулись, мы были похожи на нашего Господа и Спасителя, который умер и воскрес за нас. Мы хотим быть похожи на Него. Аллилуйя. Дайте оплески Иисусу. Посмотрите на этот 13 стих еще раз. Извините, есть кто-то в зале, который... Я не знаю, что это, но... У вас кровь выходит из рта, из зубы. Какие-то у вас... Не то, что болят, но крови какие-то выходят. Парадонтоз. Хорошо. Господь убери парадонтоз. Повелеваем эти парадонтозы уйти. Вот! Будьте исцелены во имя Иисуса. 13 стих еще раз, давайте посмотрим. Доколе, это Бог ждет это время, до того времени, пока, доколе мы не придем в единство веры и познания Сына Божьего. Вот это Божье желание. Он ждет то время, когда мы придем в единство веры и познания Сына Божьего. И что тогда будет? Мужа совершенного, меру полного возраста Христова. Представляете, это не сказка, это Бог говорил. Бог, будет такое время, друзья, здесь, на земле, когда люди, крови и плоти, будут ходить полный возраст Иисуса Христа. Вы знаете, мне будет 33 года через месяц. Это физически полный возраст Иисуса Христа. Но духовный полный возраст Иисуса Христа. Это тогда мы начнем делать то, что Он делал. Мы начнем говорить. И люди начнут говорить, кто там говорит. Люди перепутают нас. Это Сандей или это Иисус? Это Андрей, это Лариса, это Наташа или это Иисус? Кто тут такой? Мы войдем в автобусы, друзья, и все око устремятся к нам. Потому что что-то необыкновенное будет сиять через нас. Его слава и красота будет просто пронзать людей. Аллилуйя. Мы начнем говорить либо в магазине, либо в автобусе. И все окружат нас, как пчелы окружают сладкое. Вы знаете, это есть то время, которое Господь приготавливает нас. Когда люди придут в полный возраст Христа, когда мы будем отражать Его, люди будут прикасаться к нам случайно, и они будут получать исцеление, и кровотечение прекратятся, глаза будут открываться, только потому что мы будем похожи на Него. Но для того, друзья, нам надо поставить свою цель. Не просто приходить в церковь и получить благословение. Нет, мы будем приходить в церковь искать Его, быть похожи на Него. Прийти в церковь, говорить, как я могу еще быть похожи сегодня? Что мне еще не хватает? Что Бог еще откроет мне через пастора сегодня, через апостола, через проповедника, через пророка, через учителя сегодня. Я хочу что-то взять, чтобы прибавить твоей плоти, чтобы превратить эту плоть в плоть Иисуса, чтобы превратить эти глаза Иисуса, чтобы превратить эти ноги Иисуса, это сердце Иисуса. Аллилуйя. Чтобы делал все, что Он делал через меня. Чтобы Иисус гордился со мною. Чтобы когда я смотрю на людей, люди могли сказать, в этих глазах есть кое-что новое, что-то другое. В этих глазах есть что-то божественное. И чтобы люди просто видели, что это уже не я смотрю на них, что это сам Иисус через меня смотрит на них.
И, друзья, это не сказка. Это не сказка, это уже есть. Некоторые люди уже ходят в этом. Некоторые из нас уже ходят в этом. И это есть не должно быть наше стремление. Это Божья мечта для нас. Вы знаете, он говорит, что он не придет за церковь свою, пока эта церковь не будет во славе. Потому что он придет только за церковью, которая будет без пятна и без порока. Алло, у нас не будет никакого порока, у нас не будет никакого недостатка, не будет никакого пятна. Нет, эта церковь будет полная красоты. Эта церковь будет полная во силе Духа Святого. Она будет полная церковь характера Бога. Она будет полная церковь без пятна, без никакого достатка. Она будет во славе Божья красота. И тогда Иисус Христос скажет, и небо, и невеста скажет, приди, Сын Божий, за невесту свою. Тогда мы будем как город уготовлены, как невеста уготовлены для жениха своего. Аллилуйя. И Господь через нас приведет, когда всякое колено преклонится, и каждый уста исповедует, что Иисус Христос, Господь свыше, и Царь царей через нас, потому что люди начнут видеть Иисуса через нас, люди начнут слышать голос Иисуса через нас. Мы будем теми людьми, и то поколение, которое принесет Иисуса обратно, через познание Иисуса Христа. Аминь. Поэтому я проповедую сегодня на тему возрастая, полный возраст Христа, возрастая в Иисуса Христа, возрастая. Пускай это будет твой цель и населенность, пускай это будет твое стремление в жизни, возрастая в Его образ. А вы скажете, а как по поводу моего призвания? Всякое призвание для того, чтобы прославить Его. Поэтому Он и дал вам. Поэтому Он и ставил эти дары в тело, чтобы они могли явить Его. Если ты призван быть врачом, яви Его. Как врач. Если ты призван быть миллионером, яви Иисуса через миллионер. Через твои работы. И так далее. 13 стих, дабы мы не были более младенцами. Видите? Огромная разница между младенцами и сыновьями. Я продолжу воскресенье. Давайте преклоним наши и станем. Просто скажем, Господь, я хочу вырасти полный возраст Христа. Полный возраст Христа. Полный твой возраст. Я хочу быть отражение Иисуса. Ты есть моя голова, я твое тело. Дай мне быть телом на самом деле. Послушайте, братья. То голова, я не убедительно, но смелее. А то члены тела Иисуса. Я. То есть тело Христа. Не уверены, видите? Разве вы не желаете быть отражением Иисуса на самом деле? Разве вы не желаете быть его действующее тело на самом деле? Поэтому поднимите вашу руку Богу и скажите ему вашу жажду. Поговорите с ним, насколько я жажду быть как ты. Я хочу быть такой, как ты. Я хочу быть такой, как ты, Господь. Яви себя через меня. Отрази себя через меня. Отражай себя через меня, Господь. Я хочу быть телом, не просто по названием, но по действию. Я хочу прийти в полный возраст Христова. Я хочу прийти в полный возраст Иисуса. Я хочу прийти в полный возраст Иисуса Христа. Я хочу быть похож на Тебя. Своим мышлением, своим характером, своим поступком, своими делами. Во все, что я буду делать, хочу быть похож на Тебя, Господь. Поговорите с Ним, друзья. Скажите ему, там, где ты меня поставил, хочу отражать тебя. Хочу быть твоим голосом. Хочу быть твои ноги. Хочу быть твои руки, чтобы прикасаться к проблемам людей.
Хочу быть твои ноги, чтобы идти туда, куда ты хотел сам идти. Хочу быть твое сердце, чтобы ощущать ту любовь, которую ты ощущаешь грешникам. Я хочу отражать тебе, Господь. Хочу быть твое тело, чтобы нести тебя оттуда, куда ты хочешь идти. Поговорите с Иисусом, друзья. Он реальный, Он здесь, Он чудный. И Он уже в вас живет. Просто скажите ему, Господь, все, поднимаем свои руки. Яви через меня. Просто живи. Пускай твоя жизнь выходит через меня. Пускай твоя жизнь простекает через меня. Пускай твоя жизнь, качественная твоя жизнь, отражается через меня. Это не тяжело быть совершенным. Потому что написано, для совершенствования святых. Скажи ему, Господь, я хочу быть совершенным. Я хочу отражать твое совершенство. Пускай твое совершенство выходит через меня. Твое совершенство, Господь. Хочу отражать твое совершенство. Твое совершенство. Во всем. Во всем. Это не будет в один день, но вам надо практиковать это, упражняться в этом. Господь, я хочу быть твоим отражением. Я хочу быть твоим отражением. Живи через меня, Господь. Совершенную свою жизнь. На дело служения. Он ставит на дело служения, чтобы мы служили, как Он служил. Он говорит, что я должен делать дела, пославшего меня. Поэтому давайте мы также скажем, Господь, я хочу делать твое дело. Ты послал меня, точно так же, как ты делал дело, пославшего тебя. Я хочу делать твое дело через меня, Господь. Делай дело спасения, искупления, освобождения людей через меня. Через меня. Молитесь, просите у Него. Что вы желаете? Что вы думаете, что у вас не хватает? Написано, Он поставил нас для созидания тела Христова. Чтобы строить тело. Бог хочет строить свою церковь. Может быть, Он нуждается в вас в этом. Он нуждается в каждом из нас. Чтобы созидать Его церковь. Чтобы строить Его тело. В чем вы видите себя как... В чем вы видите себя, чтобы созидать тело Христова? Вселенную церковь. Или поместную церковь. Не имеет значения. Бог каждый ставит на своем месте. Просто скажите ему, я хочу исполнить свою роль. Я хочу играть свое, исполнить то, что я поставил, чтобы Господь созидал твое тело. Хочу созидать это тело твое, Господь. На дело служения. Я хочу служить тебе. Я хочу прийти в единство веры и полное познание Христа. Познание Христа. Мы хотим познать тебя, твой характер, чтобы быть как ты. Твои поступки, чтобы поступал как ты. Твои отношения, чтобы я мог относиться к людям как ты. Твои взгляды, чтобы я мог видеть мир как ты. Твое мировоззрение, чтобы я мог мыслить как ты. Поговорите с Ним. Это самое большое желание, которое может быть. Это самое классное желание, которое мы можем даже думать. Быть как Он. Нести Его. Представить Его. Представлять Его. Быть отражением Его любви. Это здорово, друзья. Доколе Мессия не придем полный возраст Христа. Это возможно, это реальность. И в это поколение, третий век церкви, Бог собирает людей и готовит людей, чтобы они пришли полный возраст Христа. Алло, это есть то поколение, когда мужчины и женщины будут говорить как Иисус, они будут ходить как Иисус, они будут освобождать и исцелять, они будут разрушать всякое дело дьявола, они будут разгонять бесов из города в город. Это есть это время. Поэтому скажи Богу, я хочу быть один из них. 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 Это месяц совета. Посвятите себя к тому, чтобы обнаружить Иисуса в себе. Обнаружить Иисуса, который в вас живет. Скажите, Господь, я хочу открыть себя. Я хочу открыть себя. Я хочу познать тебя. Я хочу
обнаружи тебя, Господь. Господь, мы благодарим Тебя за это слово. Спасибо, что Ты явил слово Твое и спас нас от могил наших. Я благодарю Тебя за это слово, которое мы получили сегодня. Я молюсь, чтобы жажда познать Тебя, жажда уподобиться Тебе, жажда быть такой и Твоим отражением. Посели его в сердца наших именем Иисуса. Чтобы когда мы будем читать Слово, когда мы будем читать Библию, мы могли видеть и пропускать это через себя. Что Бог хочет быть таким через меня сейчас. Бог хочет быть таким в меня сейчас. Иисус хочет быть таким через меня. Чтобы мы могли представить Тебе в полном возрасте. Просим Тебя об этом во имя Иисуса. И весь народ сказал: Аминь. Давайте присядем на минутку. Присядьте, пожалуйста, на минутку. Я прошу вас проявить уважение к тем, которые первый раз, и поддержать их также. Я прошу вас, если вы здесь первый раз в нашей церкви сегодня, вы еще не приняли Иисуса в сердце, и вы бы хотели это делать, алло, тише в зале, пожалуйста. Если вы первый раз в нашей церкви сегодня, хотите познать Иисуса и принять Его в сердце, вы первый раз, пожалуйста, поднимите, пожалуйста, ваши руки и машите рукой сюда нам. Кто первый раз, машите просто, чтобы, о, молодец, спасибо, ради вас видеть, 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 так, ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Вы знаете, это самый большой дефицит и самая большая беда в жизни. Жить без Иисуса. Вообще я не мог представить себе, как вы прожили вообще до сих пор. Как вы прожили до сих пор. Это тяжело очень. Намного легче жить с Творцом. Когда у человека есть отец, он есть ребенок семьи, намного ему легче жить, чем беспризорный, который бродит по улицам. Поэтому Бог хочет принять вас в Его семейство сегодня. Он хочет сделать вас сыном и дочерей. Поэтому все, кто первый раз здесь сегодня, я буду считать до 3. Я прошу вас бегом возьмите свои вещи, потому что мы будем молиться за вас. Все, кто первый раз, и вы хотите познакомиться с Иисусом лично, принять Его лично в сердце, тише в зале, я прошу вас. Пожалуйста, все, кто первый раз, встаньте, пожалуйста, быстренько и пройдите сюда ко мне. 1, 2, бегом, помогите им пройти, разрешайте им пройти. Разрешайте, бегом сюда ко мне. Пройдите сюда, пожалуйста. Аплодисменты в зале за них. Кто еще первый раз? Мы ждем вас, давайте, побыстрее. Мы ждем вас, давайте, побыстрее. Церковь, аплодисменты за них. Оставайтесь, пожалуйста, сидя, остальные, оставайтесь на своих местах, пожалуйста. Самое интересное впереди. На меня смотрите, на меня. Можно, чтобы на меня смотрели? Пожалуйста, на меня. Лицо ко мне. Да, лицо ко мне. Давайте, кто еще, пожалуйста, кто не опоздайте, потому что кто не успеет, тот опоздал. Кто еще первый раз? Пройдитесь, пожалуйста, мы будем рады вас видеть. Члены, подождите, ну куда вы спешите? Уважайте этих людей, которые точно как и вы первый раз пришли. Вы когда-то тоже первый раз пришли сюда. Пожалуйста, проводите их сюда побыстрее. Мы рады вас видеть, Слава Богу, будем молиться за вас. Вы знаете, вам так повезло, что Бог вас привез сегодня сюда. Это не случайно, вообще, это никто случайно в Богу не попадает, это не бывает. Это значит, Бог просто знал вас, Он знал вашу жизнь, и Он знал, что дальше жить без Него туго будет. Может быть, даже уже туго, но с Богом намного легче. Зачем нам мучиться по жизни, когда у нас есть Небесный Отец, который любит нас, который печется и очень заботится о нас. Друзья, это реально. Это реально, чтобы жизнь ваша была полностью изменена. Это реально, чтобы ваша жизнь просто была похожа жизнь Иисуса, порядочная, чистая жизнь. Это то, что Бог делает с нами. Мы просто счастливы. Не потому, что мы такие хорошие, но потому, что Он такой благой, что Он нашел нас. Пожалуйста, оставайтесь сидя в зале,
Оставайте молитвенным состоянием, молитесь за этих людей. Может быть, кто-то еще остался в зале, кто первый раз. Я сейчас начну молиться. Девушки, что вы сидите? Ну, это же, вы что, не поняли, о чем речь? Ну, побегите, я сейчас начну молиться. Бегом, ну. Кто там еще остался, а? Это же ваша судьба, я-то уже спасен. Это же вам уже теперь надо спастись. Ну, помогите им побыстрее, потому что вы же содерживаете тут людей. Может, кто-то еще там остался, кто первый раз. Помогите им побыстрее пройти, а? Пожалуйста, ну побыстрее. Потому что кто не успел, тот опоздал. Все, никто не виноват. Как это Бог вас привез сюда, а вы еще остались? Не, нельзя. Так надо же серьезно к своей душе подойти. Это спасение души. Это же не шутка. Это вопрос вечности. Поэтому мы сейчас, я хочу, чтобы мы обратились к Богу. Потому что каждый из нас грешник. Это только через покаяние Бог принимает человека. Мы должны все покаяться в своих грехах. Он много всего простил нас, помиловал нас. Если бы Бог должен судить нас по нашим грехам, мы бы уже не остались живыми. Но Он дал нам шанс. Я не знаю, для кого-то из вас, может быть, это будет последний шанс. Но будьте серьезными и давайте просто обратимся к Богу. Закроем наши глаза. Закройте, пожалуйста, ваши глаза. Преклоньте ваши головы и ваши сердца перед Богом. Закройте глаза, будьте любезны. Только ты и Бог. Вы один на один перед Богом. Откройте сердце Ему, откройте душу Господу. Попросите у Него, чтобы Он простил вам все ваши грехи. Просто вспомните суть жизни свою. И просите у Него: Господи, я прошу Тебя, помилуй меня грешника. Помилуй меня грешника, Господь. Назовите эти грехи по одному, просто исповедуйте их Богу. Он все равно все знает. Но Он уже знает нашу искренность, насколько мы можем быть искренними. Закройте ваши глаза, чтобы не мешать другим, чтобы другие вас тоже не мешали. Просто обратитесь к Нему с полным сокрушением. Потому что для Бога важно, чтобы это было искренно. Бог смотрит на искренность сердца. Насколько вы искренни, и насколько вы раскаиваетесь, насколько вы сокрушаетесь. Просто вспоминайте всю свою жизнь. Все, конечно, не вспомнишь. Но все, что вы вспомните, все, что придет вам на сердце. И просите прощения за каждый грех. Попросите, чтобы Он вошел в ваше сердце, чтобы Он омыл вас своей кровью. Ведь Он пролил кровь за вас. Он отдал жизнь за ваши грехи, чтобы вы не пропали, чтобы вы не отпали в грех, в мир, чтобы вы не отпали от Господа, чтобы вы не попали в ад. Поэтому дайте Ему слово сегодня, что Боже, если Ты простишь, даю Тебе слово. Не вернуться в обочине греха больше. Хочу жить по Твоему слову, хочу жить так, как Ты сказал. Хочу приводить порядок в свою жизнь. Помоги мне, Господь. Просите у Господа помощи, Он слышит вас. И поймите, Он в этом доме. Бог, я вам скажу здесь. Он знает все, Он поймет, Он понимает все. Закрытыми глазами повторите, пожалуйста, за мной молитву вслух. Давайте вы все повторим эту молитву громко. Господь, я благодарю Тебя, что Ты меня нашел, что Ты меня привез сюда сегодня. Боже, я прошу Тебя, прости меня все мои грехи. Очисти меня, Господь. И прости, Боже. Помилуй, Господь. Очисти мое сердце. Своей кровью омой меня. Спасибо, что Ты меня привел. Что Ты меня нашел. Я даю Тебе слово сегодня, что с этого дня я хочу приводить свою жизнь в порядок, служить Тебе
жить по Твоему Слову. Веди меня по жизни, Господь. Спасибо за прощение моих грехов. Спасибо, что Ты очистил меня. И что с этого дня Ты принял меня своим ребенком. Спасибо Тебе, Господи. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Мы поздравляем вас. Аплодисменты Иисусу за них. Аплодисменты Иисусу за них. Слава Господу. Слава Господу, друзья. Наставники побольше подойдите. Давайте просто церковь встанем на ноги. Давайте еще раз поблагодарим Господа за них. Давайте встанем на ноги, церковь. Я буду молиться. Буду сейчас совершить молитву за вас. Не разговаривайте пока, пожалуйста. Я буду молиться за всю церковь. Но за вас сначала я хочу попросить. Алло, девушка, послушайте сюда. Я хочу поздравить вас на самом деле. Вы знаете, может быть, вы не поняли, что случилось с вами. Может быть, вообще вы что-то почувствовали, может быть, кто-то ничего не почувствовал. Но я вам скажу, когда я пришел сюда, таким образом, я рыдал, я не мог поверить, я мужчина или нет. Но я покаялся от сердца. И, конечно, слезы, которые у меня были, это не были слезы горечи или что, это были слезы радости. Но я понял в тот день, что мои грехи были прощены абсолютно все. И я понял, что вот это то, что я искал всю жизнь. Что это то, что я искал. Вот я нашел. Я даже не предполагал в то время, что настолько благ Бог будет ко мне. И что столько подарок и благословений у него еще было. Но я просто думал, за то, что он вообще простил, я буду ему служить всю жизнь. А даже не догадывался, что он меня еще сделает человеком. То же самое с вами будет. Только я прошу вас, держитесь за Иисусом, потому что будут кучи испытания, давление, непонимание, суета какие-то. Дьявол весь свой арсенал выпустит, чтобы вас отаскать, обратно, короче, в грех, в обочину обратно. Может быть, через друзей, через родственников, будут давить на вас, бить или ругать, или что-то. Я не знаю, что могу делать. Или что-то, или занятость какие-то. Но это от вас зависит. Жить жизнь вечную с Богом или нет, или пропасть в этой земле. Мы не пропадем. Если Бог уже вас привел один раз, нет, вы не пропадете. Примите это решение. Серьезное решение. Служите Богу. Спешите в церковь. По вторникам мы здесь собираемся полседьмого. Я прошу вас, приходите ко мне. Это просто учение для вас, только для новообращенных. Те, которые только что пришли, хотим научить вас молиться и понимать Библию. 7 уроков, 7 раз всего лишь. Хорошо? Вы приходите со мной, я буду учить. А по четвергам и по воскресеньям 2 часа, здесь обычно служение, как со всеми. Вы придите со всеми тоже. И подружитесь с людьми, которые, наставниками, которые привели вас, или которые сейчас подойдут к вам. Мы будем присылать вам поздравления и подарки какие-то. Поэтому оставьте ваши адреса и передадите им потом. А наставники вы потом оставьте это в офисе, чтобы это группа утверждения. И мы так рады за вас. Каждый из нас, 1000 людей, которые сюда пришел, когда-то тоже стоял, как вы. Каждый из нас. И наша жизнь тому свидетельство. Вы думали, что вы жили до сегодняшнего дня, а я вам говорю, теперь вы начнете только жить. Мы так рады за вас. Поздравляю. Теперь давайте будем молиться за церковь. За всех. Господь, я отдаю моих братьев и сестер в Твои руки сегодня. Я прошу Тебя, возьми их за руки. Веди их безопасно домой. Разреши всякие вопросы, нерешимые вопросы в их жизни. Принести, Господь, Твое посещение. Человек, у кого опухоли в груди, я запрещаю эти опухоли. Человек, у кого это нога болит, нога на стоп болит, я запрещаю эти боли.
Это операцию, которая намечается в левой груди. Я аннулирую ее во имя Иисуса. Утверждаю, что она не состоится и не сбудется. Нарыв, маленький нарыв, как бы камни, печени или в области почки. Я разрушаю ее в имя Иисуса. Постановляю уйти вон. А также приступы, как бы начало аппендицит, я повелеваю уйти тоже вон в имя Иисуса. Тяжести, как камень в груди, в сердце, в груди, который у кого-то в сердце, я повелеваю это тяжесть и камень уйти вон в имя Иисуса. Господь, дай нам Твоим Духом Совета, чтобы мы могли искать личность и образ Христа, чтобы подражать и быть подобны на Него. Мы принимаем Твое Слово. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Аминь. И весь народ сказал. Аминь. Послушайте, братья и сестры. Послушайте. Еще у кого-то есть женские болезни сейчас. Именем Иисуса я постановляю исцеление вам. Аннулирую эти женские болезни. Также правая нога, голеностоп. Именем Иисуса будьте исцелены. Ночная молитва завтра 23:00. Да благослови вас Господь до встречи. Познакомьтесь, пожалуйста, и давайте будем славить и служить Господу.
Jerusalema, likuj, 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 дочь Сиона, торжествуй, Израиль, веселись от всего сердца, дочь Иерусалима, ликуй, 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 дочь Сиона, торжествуй, Израиль, веселись от всего сердца, дочь Иерусалима, дочь Иерусалима.